Добрый вечер, уважаемые слушатели. Стих называется «Стук суток». В мгновениях скуки и печали не пишутся стихи, их будто в мыслях жгу. Внушают жалость голуби, голодные шагают, явно зерен ждут. Погода ожидается и ждется, такой же пасмурный и хмурый, как вчера. И длинные, без времени и места проходят мои жизни вечера. А мой язык не принимает вкус еды, та, что вчера была любима. Да что еда? Вся жизнь моя сегодня льется мимо, душе томимо. Нет, игра всей моей жизни интересней, чем игры временной тоски. Свободу, вечно молодую, унынием не загнать в церберские клыки. И пусть сегодня нету сил, как и поддержки преданных друзей, пускай поспит и набирает сил мой генератор всех моих идей. Мир потерял слова в тех людях, кто нес смысл важного общения. Я вижу тысячи чертей, я в клетке неосознанно ищу спасения. Уверен, тянется ко мне и к людям этот бездушный подлый черт. Сидит, ворчит, выращивая комплексы в душе, и в ней ведет учет. Мир неизбежно разделен на две зависимые друг от друга полосы. И знаем, неизбежны эти дни, где пустота, где слышно только лишь одни часы.